Сегодня у нас Шкода Октавия с кое-какими-то повреждениями. То есть дверь, крыло. Ремонтом. Запчастей у нас нет ничего, поэтому все будем ремонтировать. Конечно, машина, да, современные сейчас машины, от них разрушений я хренею. Вроде удар-то хер да с палец, блин. Стрельнули. Да. А у какого стрельнула подушка здесь? Тоже загадка. Иной раз в новых машинах даже боишься пернуть, потому что, блин, отстрельнет. Поэтому в новых машинах лучше не пердеть. На безопасность попадете. Ну что, сейчас очищаем. На груб сначала разбираем. Обшивку снимаем, смотрим, что у нас там. Здесь на грубую колесико скинем. На грубую отстукиваем, а потом споттером будем дорабатывать все. Пока делаем сейчас все на грубую.
самое сложное, основное, тут под ручку вот эту вот выдавить. Она должна быть ровная. То есть здесь мы видим, уже выдавил, все ровное. Осталось еще низ также. Видите, насколько он? Должно быть все ровное. Здесь мы уже сделали. Но надо еще чуть-чуть здесь поднять. Ребро у нас ровное. Наверху ручка ровная. Осталось только вот тут сейчас низовку выдавить сюда. А остальное доработать. Уж у нас доступ к этой ручке только через это окошечко. Ну, можно через это. Все, больше нет. Сюда мы залезем, но никак не простучим. Поэтому будем только через это. Что у нас? Все. Завтра замочек поставим. Такие работы, ну, в течение, сколько, день заняло. А в очередях стоят месяцами. Охренеть. А так, ну, за день я ее сделал. Сейчас у нас 6 вечера, пора домой. Завтра поставим замки, снимем отсюда зажимы и нахрен малярку. Что, все? Ровняк-мовняк. Отдаем в покраску. Площадь вся ровная у нас здесь. Замечательно. Все, Шкоду у нас покрасили. Уже собрали. Я, правда, испачкал тут ее немножко. Лететь, петь, малярки, исполнять свои заветные желания для них, для дорогих. Вроде все. По ремонту у нас получился 41 рубль. Всем пока.